Привет, мои дорогие! Меня зовут Диана, и вы на моем канале. Знаете, хочу сделать расклад для вас. Все что-то про мужчин, да про мужчин в последнее время надоели уже. Хочу вот для вас сделать расклад, тем более тут энергия как-то меняется, новый месяц наступает, да, и конец как бы еще и года, в общем-то. Тут что-то вот какое-то чувствуется. Хочу для вас. Знаете, расклад такой будет. Делали мы его уже. Что стучит, что гремит, на пороге стоит. И чем сердце успокоится, девочки. Так что настраивайтесь, и мальчики, кстати. Кто меня смотрит, настраиваемся, да? Ну и что? Будем смотреть, вы у меня в энергии, да? Кто вы у меня? Смотрим. Ой, какие разрушения у вас, капец вообще какой-то идут. Ой, девочки, не знаю. Что-то у вас, знаете, разрушение, восьмерка кубков. Вы откуда-то вышли из каких-то глубочайших опыт жизненной, если честно. Это разрушение очень больно по вам ударило. Не знаю, что это такое. Может быть, что-то очень глобальное, может быть, да, связанное с потерей вообще как бы всего в жизни. То есть тут не просто может быть отношения, но тут и уклад какой-то, и может быть смена места жительства, все. Но восьмерка кубков, да, девочки, это все больно было. Больно было, зацепило сердце. Если расставание, то это как вынужденное расставание, это вынужденный откуда-то уход. То есть, чтобы это не коснулось, да, это вы не планировали, однозначно. Но это очень больно по вам ударило. Ой, держитесь с последних сил. Тут колесо фортуны, знаете, такое ощущение, как будто вот вы не планировали, вы не думали, да, а это помимо вашего желания, ваших планов вошло в вашу жизнь. Это извне мощная сила, судьба, карма, я не знаю, да, там силы, которые, ну, от нас, от человека, лично от вас, да, в общем-то, никак не зависели. У кого как проиграется. Сейчас мир такой, все рушится, все меняется, все просто трансформируется, поэтому здесь может касаться и глобальных вещей, да, а не только вашего личного мирка, скажем так. В любом случае, как-то по вам это очень сильно отразилось. Если же личные какие-то ситуации, да, ну, девочки, ну что, ну, башни. Башни это разрыв отношений, это пережили какой-то крах, очень сильный удар жизненный, неожиданный, да, тоже. Когда разрушилось все, может быть, связано с человеком, может быть, связано с каким-то образом жизни. То есть сегодня у меня вот реально человек, который перенес недавно глубочайшее какое-то, ну, недавно вообще как бы глубочайшее потрясение. И при том, знаете, такое вот, и опять же, колесо фортуны, такое ощущение, как будто открывается все равно какая-то возможность новая. Новая вот открывается на фоне, знаете, вот что-то разрушается, конечно, а жизнь идет дальше. Вот как-то так идет. А жизнь вот продолжается, и понимаешь, что, я не знаю, что до какого-то маленького человечка, да, ну, тут уже философские какие-то мои мысли. Но вот иногда чувствуешь, да, что то, что у меня происходит, а то, что вообще в мире происходит, ну, это жуть какая-то. В любом случае, здесь колесо фортуны, она открывает что-то новое. Это помогает вам удержаться, устоять. Тяжело, сложно. Девяточка жезлов говорит о том, что, вы знаете, из последних сил, может быть, держитесь. Пятерочка пентаклей, что очень сложно в материальном плане. Очень много потеряли, чувствуете нужду какую-то, чувствуете реально, знаете, как будто вот идете из последних сил и, в общем-то, бредете еще пока сами не знаете, в общем-то, куда. Мир огромен, мир огромен. И это говорит о том, что даже несмотря на ваше тяжелое состояние, положение, в общем-то, знаете, карта мир, она обещает вам конец этих тяжелых бед, да, и все-таки по истечении какого-то вот, видимо, времени у вас наступит гармония.
Поэтому, девочки, вот сразу говорю, не знаю, чем расклад, в общем-то, закончится, но я сразу вам говорю, что вот закончатся эти ваши мыторства, болезни, может быть, потери какие-то очень серьезные, может быть, вот это угнетающее, тяжелое, депрессивное состояние закончится. Карта Мир– это завершение этого. Это, знаете, это как последние шаги, которые надо пройти. Вот как-то так у вас. События последние, вот прям недавние события, чтобы хоть девочки, мальчики как-то себя узнали. С чем как связано? Императрица. Девочки, не знаю, у кого-то отыграется, возможно, женщиной, матерью, или женщиной-императрицей в вашей жизни, которая вошла и в трудную, тяжелую минуту поддержала. Может быть, вы сами императрица. На самом деле, и ваша мудрость, да, ваша стойкость, ваша вот какой-то настрой такой материнский, да, заботливый, это помогает вам выстоять и выдержать. Вот событие связано, может быть, с материнством, да, может быть, с мудростью, какое-то такое вот событие. Семерка кубков, все равно мечтаем, все равно, возможно, был какой-то вот, мечтали о чем-то или что-то такое, или что-то связано с вашими мечтами. Вот как будто произошло, как будто у вас что-то получилось. Может быть, даже уже не надеялись, но вот какой-то выбор был. И не совсем уж такой, скажем так, для вас плохой. Возможно, вы о нем все-таки думали. Шестерка, девочки жезлов даже получили вот благодаря этому какое-то удовлетворение, может быть, поддержку, да, может быть, отметили ваш профессионализм, наградили чем-то, да, или как-то вы себя очень хорошо показали. Вы почувствовали себя, знаете, вот не все так плохо. И я еще могу в этой жизни что-то и показать и класс, и супер, и выиграть, и стать победителем. Поэтому просто надо держаться и идти вперед. Вот как-то так. Вот, знаете, что-то вот прям хорошее получилось здесь. Шестерка жезлов– это то, что вот вдохновило, возможно, вас, дало вам уверенность в себе. Вы почувствовали себя победителем на коне. Вот что-то такое. Вот недаром прям, знаете, карта императрицы выпала. Как будто вот что-то аж тепло такое родное стало. Не знаю. Так, ну что, давайте смотреть. Стучит, гремит, да? Давайте посмотрим. Гремит. Стучит. Стучит. Что стучит? Что стучит? Давайте посмотрим. Что стучит в вашу жизнь? Девочки, карта суд, перемены. Перемены, которые уже назрели, перемены, которые будут, перемены, которые, возможно, уже идут и будут идти в вашей жизни. Это всегда перемены, которые, знаете, многое зависит все-таки от человека, как он воспринимает эти перемены, как возможность, шанс идти вперед, пережить какие-то сложности и трудности, да, проблемы, тяжести, или все-таки как что-то, что как бы вас может окончательно сломать. И вот эти перемены, это будут зависеть от вашего восприятия. Будет сложно что-то, что-то будет сложно, но вы дойдете до конца. В какой-то ситуации, девочки и мальчики, вы дойдете до конца. До конца дойдете с большими какими-то, ну, потрясениями, я бы сказала. Тут просто будете держаться на упрямстве, на упорстве, на чем-то еще. Но в итоге, знаете, это вот как-то даст вам какую-то устойчивость и радость, я бы сказала. Когда уже совсем станет немоготу, вот то, что вот стучит, да, вам надо что-то дозавершить. Вам надо будет дойти до конца. Не останавливать эти перемены. Возможно, да, это начнется с какого-то очень неприятного сообщения для вас. Очень болезненного, очень сложного. Сообщение может быть, которое, знаете, ну, не знаю, с одной стороны как-то и неприятно, с другой стороны почему-то четверка жезлов.
То есть это может дать вам какую-то стабильность и уверенность. Сообщение может быть связано с рыцарем кубков. То есть это достаточно такой молодой человек, да, который принесет вам это сообщение или о нем будет. Кубковое — это эмоциональный знак, и что-то вот такое эмоциональное, да, что-то такое связано с чувствами, да, это сообщение у вас будет, оно у вас стучит. Девочки, это любовь какая-то, это какие-то вот чувства, которые, знаете, перемены, перемены в ощущении мира, когда вы почувствуете вот эту пятерку мечей, видимо, да, вот стучит что? Перемены у кого-то, да, перемены в осознании того, что на смену подлости, предательству, изменам, скорее всего, придет человек, который будет искренне вас любить. Вот это стучится в вашу жизнь. Гремит, что это так подальше, девочки. Это уже такое, знаете, срок. Срок вот еще такой большой. Это не вот-вот-вот будет, да, а это такое со сроком. Гремит, что там у вас. Ну, давайте посмотрим. Что гремит? Зависшая ситуация. Зависшая настолько, что вы не можете из него вырваться. Эта ситуация у вас есть сейчас, и вам надо будет время, да, это быстро не случится. Это та ситуация, в которой вы чувствуете себя жертвой или жертвуете чем-то во имя кого-то или чего-то. Вы знаете, вполне возможно, для вас шоком станет то, что вы узнаете, что вас используют. И ситуация завязана на каких-то хитростях, обманах и предательствах. И вот гремит, да, вы узнаете о какой-то, знаете, не очень приятной ситуации, в которой, возможно, вас очень долго использовали, да, или как-то обманывали, или предавали. А вы, в общем-то, ну, скажем так, верили и доверяли. И все время, да, находились в этой ситуации, потому что как будто не могли найти выход. Выход вообще-то был. Выход вообще заключен в вас самих, ваша сила воли, в вашем желании, да, и, может быть, вы об этом даже не догадывались. И вот, наконец-то, вы об этом узнаете, что только в этой зависшей ситуации, где вас использовали, где вас подставили, не знаю, может быть, это рабочие какие-то моменты, может быть, личные какие-то моменты, да, бывает такое. Вот, может быть, это что-то связано с юридическими вещами, официальными какими-то вещами, да, потому что тоже бывает так, что у тебя что-то очень важное, подписать бумажку надо год убить, да, и тебя отфутболивают, а вроде бы уже все собрала, ничего не решается. И вот здесь вот такая же может быть у кого-то ситуация. То есть ситуация очень такая достаточно. Вот у кого зависшая очень долго ситуация, в которых вот вы болтаетесь и никак не можете выйти, и из-за этого у вас ни туда, ни сюда никак не развивается, девочки, ситуация сдвинется с мертвой точки, раскроются какие-то интриги, обман какой-то, и вы тогда поймете, что, в общем-то, вы сами можете справиться с этой ситуацией, вы с ней справитесь. И гремит разоблачение, очень сильное разоблачение вокруг вас, вокруг этой ситуации. Ох, стартанете, вас тогда уже не удержать. Вас тогда не удержать. Там уже прям раскроется все. Знаете, у кого-то откроется, девочки, не знаю, но у кого-то откроется, возможно, узнает о каких-то вещах против вас, да, которые были сделаны на фоне магии. Должна об этом сказать, потому что, ну, здесь, знаете, какая магия? Такая, может быть, неприятно как-то. Узнаете, что кто-то на вас пытался воздействовать. И, может быть, у кого-то что-то получилось на какое-то время, поэтому вы подзависли. Здесь карта маг и карта колесница, они такие, знаете,
слегка магические карты, карты, которые могут говорить о таком, знаете, а, уровень цыганщины, я бы сказала. Да, это не профессионал делал, это просто человек какой-то за вашей спиной что-то там накрутил, навертел. В итоге как-то, может быть, вы неосознанно в это попали, да, или не знали об этом. В общем, вызовет у вас это такую, знаете, печаль. Вот легкую печаль, что ну идиоты же, а. Ну вот идиоты же, да, ну по-другому никак не скажешь. Разозлитесь, разозлитесь, поругаетесь. С кем вы там поругаетесь? Очень сильно поругаетесь. С человеком, который вас держал вот в этом, этими манипуляциями, в чем-то вас убеждал. Будете обрывать эти связи, а, будете раскрывать эти интриги за вашей спиной. Такая, знаете, ситуация очень такая непростая, наверное, даже для вас, потому что в какой-то момент, может быть, выбьет вас из колеи ненадолго. Ненадолго, девочки. А потом разберетесь. Потом я вижу, что вы возьмете себя в руки и, в общем-то, разберетесь с этой ситуацией, будете строить какие-то новые планы. И, в общем-то, вы знаете, такие уже реальные планы, которые реально дадут какой-то результат. Так что у кого это вот проигрывается, ну вот будет так. Ну что, давайте посмотрим на пороге, что у вас. На пороге это совсем скоро, девочки. Это практически, ну, даже до 1,5 месяца. Вот так вот. Может быть, даже сейчас можете и срок загадать. Посмотрим, что у вас на пороге, чтобы понять. Какой-то прекрасный шанс. С чем связан этот шанс? С какими-то удовольствиями, девочки. Это кубковая сторона. Шанс может быть связан с удовольствием, с какими-то радостями, которые именно вам приятны. Может быть, с каким-то отдыхом, кстати, или с какими-то приятными встречами. Девятка кубков – это то, что вам пойдет на пользу. Это то, что поможет вам расслабиться. Именно вам, не кому-то другому. И вот совсем скоро как-то, я не знаю, может быть, пригласят вас куда-то, может быть, хорошо отдохнете, как-то очень хорошо проведете время, и вам это на самом деле поможет. Еще у вас здесь человек будет, рыцарь Пентаклей, достаточно такой спокойный, уравновешенный мужчина, да. А вот, девочки, вот с ним какие-то ваши страхи связаны, внутренние какие-то страхи. Не знаю почему, мужчина у вас это вызывает. Может быть, вы ждете от него что-то, может быть, еще как-то, да, может быть, вот, вот этот шанс, который должен быть, должен у вас проявиться, да, в ближайшее время, это связано с этим мужчиной. Он, может быть, да, наконец-то созрел, или вам что-то наконец-то предложат, но вы достаточно, так знаете, внутренне как-то очень боитесь, переживаете, много комплексов, сомневаетесь. Чем закончатся для вас вот эти ваши страхи? Королем Пентаклей, девочки, закончится. В общем, смотрите, страхи ваши, знаете, ну, они, может быть, обосновано в плане того, что вы не уверены. Но закончится все хорошо, потому что в вашу жизнь войдут даже не рыцарь Пентакли, да, не какая-то вот такая, может быть, предложение какое-то, не на столь значимое, да, человек, король Пентакли, который вас поддержит, который вас, может быть, я не знаю, может быть, вы собеседование будете проходить, потому что это может отыграться руководителем, да, и он вас поддержит в каких-то, в желании устроиться там на работу или в каких-то профессиональных успехах. Я хочу сказать, что ваши знания очень сильно удивят этого человека. Вам надо показать свой профессионализм. Но тут, девочки, я вот вижу, что вы все равно как будто, знаете, переживаете какую-то сердечную драму. Не знаю, что это за сердечная драма. Угу.
Десяточка пентаклей. Что-то в доме. Что-то в доме вас будет беспокоить, расстраивать. У вас в доме грядут какие-то перемены. В ближайшее время. Какие-то перемены. Может быть, связано со стабильностью, с какими-то условиями проживания, может быть, с каким-то даже, знаете, правилами жизненными. Но перемены, это трансформация. Вот как-то она вас расстраивает, не знаю. Не знаю, почему она вас так расстраивает, а вы прям сердечно переживаете. Ну, тут связано, может быть, с каким-то человеком любимым, которого нету рядом. Может быть из-за того, что любимый человек не вместе с вами, не дома, понимаете? И поэтому дом не настолько вас радует. Тут как будто, знаете, такое вот переживание. И девочки, у вас появится возможность все наладить. Возможно, даже этот шанс и вот эта вот встреча, она связана напрямую с человеком, который вам дорог, и с которым вы были разлучены на какое-то время. А человек для вас очень ценен и значим, и вы для него тоже. И вот эта вот встреча, да, вот эта девяточка кубков, она напрямую говорит о том, что вот это такая ситуация, которая разбивала вам сердце, огорчала, заставляла переживать, да, и это связано именно с домом, с личными отношениями. Она, в общем-то, у вас как-то изменится, появится шанс это изменить. Что принесет вам? Давайте посмотрим. Какое-то очень важное решение или сообщение, которое изменит все. Снимет какие-то ограничения. Девочки, здесь еще будет зависеть от решения человека какого-то. Но это будет все по справедливости. И, в общем-то, знаете, справедливость говорит о том, что ваши чаяния, ваши надежды, они исполнятся. Ну, я так понимаю, что у кого-то будет встреча с любимым человеком или с человеком, который важен для вас, для вашей стабильности, для изменения вашего положения. И этот человек войдет в вашу жизнь и вам поможет. Или принесет радость, или принесет стабильность. А может быть, все вместе. И это будет справедливо. Это то, что вы заслужили. Вот так-то. Троечка жезлов. Карта будущего, карта каких-то планов. Ну, а планы мы с вами уже видели. И то, что гремит, и то, что стучит, в общем-то, для вас все прекрасно потом складывается по итогу. Ну что, давайте посмотрим, чем сердце успокоится. Так, для вас, чем сердце успокоится? Солнцем, девочки, солнцем, радостью, встречи, когда семья вся вместе, да, когда ваши близкие, родные, живые, здоровы, когда все исполняется и случается так, как вы хотите, и, в общем-то, приходят праздники, приходят какие-то очень-очень приятные вещи. Так что солнце, да, ой, и паж жезлов, девочки, оно открывает вам новую какую-то энергию, новую жизнь. Так что сердце успокоится новыми хлопотами, очень приятными, новыми какими-то радостными встречами и благополучием в вашей семье.